Так, произошло обновление нашего старого камина. Он уже существует лет 10, если не больше. Но раньше стояла массивная чугунная решетка, которая, конечно, красивая, но она непрактичная, потому что вылетали угольки, поступал дым в квартиру, поэтому как-то непрактично было. Решили поставить дверь, каминную дверь. Вот такая получилась дверь. В фирме Механикен, гродненская фирма Механикен. Вот такой тут даже логотип есть, если видно. Механикен. Очень приличная дверь, цена-качество соответствует. Сегодня первое испытание. Ну и заодно решил испытать жарко шашлыка в камине. Вот он. Уже почти пожарился. Так что все получилось как нельзя лучше. И дверь, и шашлык. Отличная дверь, отличный камин.